Всем привет! Вот уже 2 дня в Томске солнечная погода. Я вам раньше говорил, что из-за задымления, из-за пожаров в Красноярской области, крае и в Иркутской области дымом практически закрыло и Томскую область, и Новосибирск, и Алтайский край. Вот. Так что в России сейчас ветер перемен в прямом и переносном смысле. В прямом смысле, что в Томске у нас стало более-менее дышать полегче. А в переносном смысле это события в Москве. Это те же самые проблемы, которые я озвучивал. Предвыборный московский Мосгордуму. Вот эти все движения. Ну давайте по порядку. Давайте сначала про пожары. Значит, пожаров меньше не стало, просто ветер поменялся. В Красноярске также нечем дышать, там смог. Люди ходят в повязках, особенно детишки. Даже практически они, наверное, на улицу не выходят, стараются дома переждать. То есть, что у нас происходит? Недавно я смотрю, позавчера, по-моему, в доме женщина-депутат, не помню, как ее фамилия, огласила о том, что надо ввести чрезвычайное положение, что нужна помощь, нужно как-то потушить эти пожары или сократить их. На что спикер парламента Володин ответил, мол, типа, надо было раньше об этом говорить, а сейчас мы, типа, в отпуск собрались. Он в отпуск собрался. Я вам всегда говорил, что это люди самые настоящие враги. Это враги России, и они захватили власть. Но до того откровенно показывать, кто они есть, они даже для вида не показывают. Да, мы будем там что-то делать, мы будем сейчас суетиться. Он, видишь ли, у него отдых намечен. Это народные слуги наши. Но пожары-то, в принципе-то, они больше стали. И почему? Потому что их никто не тушит. Как у нас официальные представители заявили, что масштабы пожаров таковы, что невыгодно с экономической точки зрения тушить эти пожары. И так и хочется этим уродам сказать, что невыгодно экономически тушить. Послушайте, как во Франции что-то горит, так вы себя предлагаете, мол, мы такие крутые. Придем, поможем, потушим. В Америке леса горели, тоже выкаблучивались. Мол, придем, давайте мы вам помощь. Как у себя, так экономически невыгодно. Вы представляете масштабы этих лицемеров и преступников? Их просто надо, я не знаю, суд это самая мягкая форма, что можно с ними сделать. Понимаете? Им плевать на все. Даже, не знаю, эмоции зашкаливают, когда смотришь и слушаешь этих уродов, самых настоящих, врагов народа. Я даже ничего не могу даже по этому поводу сказать. Дальше у меня идут тоже только маты. Но учитывая, что аудитория такова, что не обязательно всем это услышать, я воздержусь. Вот. Что способствовало масштабам пожара? Недавно был репортаж сенсационный с участием председателя счетной палаты Красноярского края, где она раскрыла все эти воровские схемы на 60 с чем-то миллиардов рублей в год, которые идут мимо бюджета и при этом участвуют
все руководители практически высших эшелонов власти и Красноярского края, и в том числе ниточки, естественно, идут и в Москву. После этого, вместо того, чтобы наша прокуратура, вернее ихняя прокуратура, занялась бы вот этими громкими заявлениями и начала бы расследование, так взяли ее и отстранили от ее работы. Вы понимаете абсурдность ситуации? То есть эти преступления теперь отражение этого пожара. То есть, чтобы скрыть преступление, сожгли лес. Ну, я так думаю, проплатили, люди пошли канистрами и сожгли этот лес. И все нормально. После пожара что будет-то? После пожара ничего не будет, никаких расследований, ничего абсолютно. И получается такой результат, который у нас есть. Но дело в том, что со стихией никто не шутит. Стихия, она никому не подвластна. Даже великому сказочному Путину. Понимаете? Человек вмешивается в божественные дела, в стихию. И они пытаются что-то проконтролировать. До чего мракобесие в этой стране, до каких масштабов приобрело, что я не знаю даже, что говорить. То есть цепочку поняли, да? Получается что? Люди раньше лес воровали, как всегда. Как все у нас в стране воруется уже 27 лет. Ничего не создается, просто тупо воруют. Вот, а тут женщина вышла и сказала, в чем проблема, кто ворует, откуда ноги растут. Взяли, отстранили человека и решили с помощью пожара, как говорится, стереть свои следы или что-то в этом духе. Ладно, далее пойдем. Про ветер перемен, который сейчас в Москве мы наблюдаем. Обычный произвол, обычная диктатура. Не хотят зарегистрировать народных кандидатов. Зарегистрировать. Это всего лишь регистрация. Народ, естественно, в волнении. Мы видим по телевизору, я не знаю, я телевизор не смотрю. Но в интернете этого полно. Как разгоняют демонстрации. С каким рвением некоторые ублюдки, я другого слова просто не могу применить. Вот эти тупорылые ублюдки, которые так, не жалея ни сил, ни размаха, как они бьют этих женщин, этих пацанов. Как будто, я не знаю, без этого. Они просто сидят или просто стоят. А разве есть такая необходимость их так избивать? И я вот эти кадры смотрю, просто не понимаю, насколько один народ может себя ненавидеть. И по каким причинам так можно с таким рвением махать дубинкой. Ну, представь себе это, что... Даже представить себе, что это чужие люди, или что... Все равно даже на чужих людей так, наверное, рука не подымется. С таким рвением на безоружного человека нападать. И мысли, конечно, разные приходят. Но я насчет этих митингов, что я думаю? Ничего хорошего не будет. Люди выйдут. Массовости нету. Потому что Москва это отдельная зона. В Москве деньги есть. И все деньги страны практически проходят через Москву. У нас добывают уголь, нефть, газ, лес.
но деньги все равно в Москве или за рубежом. И управление этими ресурсами тоже в Москве. Так что, если посмотреть 15 миллионов населения Москвы и вышло 20-25 тысяч, да это ни о чем. Вообще ни о чем. То есть можно поделить тех оставшихся людей, которые не вышли, на две категории. Одни дураки, которые надеются, что им при этой власти все будет хорошо, и пока у них есть какой-то маломальский бизнес, то у них при них будет какой-то достаток. А вторая часть — это неинформированные, зомбированные придурки, которых надо лечить. Но лечить надо знаниями, с которыми, когда разговариваешь, их тоже в Сибири, в Томске полно, понимаешь, насколько человек вроде бы на этой планете живет, вроде бы рядом есть интернет и средства связи, и он любую информацию может получить, но он почему-то с другой планеты. И планета, наверное, называется что-то в этом духе, там Марс, Юпитер, но никак не Земля. Вот. Ничего не будет. Будет мясорубка, потому что нету массовости. Силовики будут показывать свою силу. Недовольный народ будет избит, оштрафован и посажен за решетку на 30 суток, а то и на 10, а то и бог его знает. Ну, не суть важно. То есть получается, вопрос не в методе, как это делать и призвать народ к вниманию властей к своим проблемам, а массовость, именно массовость того, что народ не осознает полностью, что происходит. И осознание должно прийти к каждому, но не такой горстке, 15, 20, 25, 30 тысяч человек. Это вообще ни о чем. 15 миллионов живет в Москве, из них 30 тысяч вышли. Это даже не 5%. Понимаете? И, соответственно, эти люди всегда будут избиваться, наказываться штрафами. И это бесполезно. На самом деле, тут есть другая еще логическая цепочка. Это возглавить и обезглавить. То есть то, что сейчас творится в Москве, это на руку нашим правителям. То есть что происходит? Ведь не просто так господин Володин с его заржавшейся мордой так бесцеремонно сказал: я, мол, типа, надо было неделю назад говорить про пожар. Ему наплевать. Это безнаказанность. И то, что у них все по плану идет, это на его роже так и было написано. Дело в том, что сейчас вот арестовали первую волну. То есть лидеров, самых таких, за которыми идут люди. Их сейчас отделили, посадили на 30 суток, оштрафовали, там еще что-то сделали. Сейчас пойдет вторая волна. То есть там заместители их, то есть второй план лидерства. Сейчас с ними еще расправятся. И получится, что на самом деле митингующий народ, он останется обезглавленным. Это самая главная цель. Далее у нас в 2021 году, по-моему, идут уже в Государственную Думу выборы. И по закону, по неписанному для них закону и по писанному для нас, простых смертных, закону, народные кандидаты, которые имеют условные даже сроки, они даже не попадут в эти ряды. То есть они
одним выстрелом убили несколько зайцев. Изолируют будущих кандидатов в Государственную Думу раз, выведут пар у населения на какое-то время два, ну и еще там несколько моментов. То есть путиновская власть, вот эта диктатура, она пока что выигрывает. То есть получается, я не говорю, что это бесполезно, что это зря. Ничто не зря, но походу, если народ не хочет сам учиться на чужих ошибках, то придется, наверное, россиянам свои шишки набивать. Но понимаете, в чем дело? Велосипед-то давно уже придуман. Методов полно. И то, что люди не хотят учиться, это ихние проблемы. Зачем такие шишки себе набивать? Велосипед давно придумали. Надо просто научиться на нем кататься. Не надо изобретать велосипед. Что я еще хотел добавить ко всему этому? На самом деле, вот та система, которая правит в России, она рано или поздно кончится. И чем позже она закончит свое существование, тем хуже будет для народа. То есть это опустошенность страны, которую они после себя оставят. И в плане ископаемых, и в плане разрухи, и также коммунальных инфраструктур, и в плане проблем с международными отношениями. Ведь государство не перестанет существовать после того, как они уйдут или сдохнут. А может измениться размеры государства, может измениться какие-то другие моменты. Но все те проблемы, которые они оставят после себя, за это будет расплачиваться российский народ своими деньгами, своими имуществами, государственными, естественно. И поэтому надеяться некоторым слоям населения, что у них будет все хорошо, что у них бизнес какой-то, это все временно. Скоро уже пойдет вторая и третья волна по отъему у населения имущества, бизнеса и денег. Ну, маленько эти рамки расшифрую. Некоторые те мелкие бизнесмены, которые думают, что они на коне, они глубоко заблуждаются. Ведь на местах в любом регионе есть те же самые коррумпированные чиновники и ФСБшники или другие силовики, которые тоже не будут сидеть сложа руки. Они не наелись, они никогда не наедятся ни там в высших эшелонах власти, ни в более низких. У них дети растут, внуки растут, им тоже кушать хочется. И будут они у вас потихонечку отжимать ваш бизнес. Ну, конечно, вам будут предлагать взяточки там, мол, можешь откупиться. Но придет время, когда вы не откупитесь. Потому что это невыгодно будет. И, следовательно, вы начнете терять то, что вы годами нажили. Посильным или непосильным трудом. Не суть важно. Это уже даже не в третьем плане. И поэтому все будет хуже и хуже. По моим прогнозам, еще должно вот-вот намечается, наверное, обесценивание рубля. Рубль одна из тех валют в мире, которые непосредственно привязана к нефти. Я как бы не финансист, но я очень много слушаю подобных специалистов. И, судя по всему, это неизбежно. То есть, искусственно, скорее всего, и доллар опустится в цене, а потом резко поднимется.
Мне-то об этом переживать нечего. У меня нету ни таких больших средств, ни рублей, ни долларов. Но это все рассчитано на другую категорию людей. Вот. И далее что мы наблюдаем? Неприкасаемых в этом государстве нету. Есть только верхняя верхушка, Путин и компания, кооператив «Озеро», так сказать, в кавычках. Ну, не только «Озеро», там у него еще кооперативы есть, бизнес-кооперативы. Это единственные люди, которые неприкасаемы в этом государстве. Остальных все этих проблем и коснутся. Даже если вы очень крутой бизнесмен, и у вас есть хорошая недвижимость, одна, вторая, третья, четвертая, и вы думаете, что вы очень обеспечены, придет время, и вы не сможете даже за копейки продать, потому что у вас никто в этой стране ничего не купит. И следовательно, если предположить, то вы все приверженцы путиновского режима, вы все находитесь глубоко в заднице, потому что потихонечку эта задница к вам надвигается. И единственное, где может человек сохранить свой труд или плоды своего труда, это государство, в котором норма, право, конституция, законы писаны для всех. А у нас в России такого, естественно, нету. И поэтому, если вы не выходите на митинги, если вы не хотите что-то обсуждать, что-то от чего-то зарыли, как страусы, голову в песок, это вас все равно коснется. Я уже в своих стихах, которые я написал, вам говорил насчет 19 года. Можете на моем канале открыть, где у меня стихи, вдумчиво прочитать, или, вернее, не прочитать, а послушать стихи. Я очень вдумчиво писал. Может, поэзии там, конечно, маловато, но смысла там над чем подумать хватает. И поэтому единственное, еще раз говорю, это в головах людей, сознание. Каждый из нас должен разговаривать и агитировать, и разговаривать с людьми и объяснять, в чем дело. Есть еще отдельная каста придурков. Ой, это вообще отдельная тема. Это которые якобы все знают и начинают из своего маленького кругозора строить из себя профессоров и умников, вместо того, чтобы учиться. Это вообще отдельная тема. И я этих придурков наблюдаю везде. В общем-то, я не хочу больше говорить. Устал я уже. На самом деле, много тем, о которых можно поговорить. Но я думаю, на этом сегодня все. Пока.